Здорово, народ! Сегодня в этом видео я хочу сделать обзор на баскетбольные кроссовки Nike Air Jordan Why Not Zero 3 Special Edition. Поехали! Обращаю ваше внимание на то, что сегодня речь пойдет именно о версии SE, так как существует и простая версия, которая имеет некоторые визуальные отличия, основным из которых является липучка на передней части кроссовка. В версию SE дизайнеры решили добавить две петельки на язычок, с помощью которых очень удобно надевать обувь и поправлять во время игры. Для лучшей фиксации стопы были добавлены два дополнительных петельных крепления, расположенных на внешней стороне кроссовка. Во время теста я перепробовал различные варианты шнуровки для того, чтобы понять, насколько эффективно данные петли фиксируют вашу стопу. Если при плотной шнуровке петля, расположенная в носовой части кроссовка, еще создавала какое-то давление, то вот верхняя петля не несла в себе фактически никакой смысловой нагрузки. Вполне возможно, это связано с тем, что у меня очень тонкая голень, так как при плотной шнуровке в данных кроссовках я в принципе могу сомкнуть две верхних петли. Сами кроссовки рассчитаны на узкую стопу, но при этом дают вам возможность использовать в них специальные суппорта для защиты голеностопа, так как данная версия кроссовок делается только в низкой версии. Эти кроссовки дарят вам абсолютную свободу движения на площадке, тем самым создавая для кого-то дискомфорт во время игры, а кого-то окрыляя. И в данном случае я отношусь ко второму типу людей. Чтобы не быть голословным, я покажу вам несколько моментов, которые я снял, играя в этих кроссовках. Такое чувство воздушной эйфории я не испытывал давно. И последний раз оно, наверное, было, когда я тестировал волейбольные кроссовки Mizuno Momentum. Как бы это громко ни звучало, я бы сказал, что это баскетбольная версия кроссовок Momentum. И если вы задумывались о приобретении Mizuno, но не смогли их найти в продаже в силу того, что они уже все давным-давно распроданы, то советую присмотреться вам к данной модели. Само собой, они не являются стопроцентным аналогом. Есть как преимущества, так и недостатки. О них, собственно, сейчас и поговорим. Во время теста я совершаю привычный для себя замер, совершаю несколько прыжков с места для того, чтобы коснуться верхнего края антенны. В данном зале это единственное постоянное мерило, которое не меняет свою высоту, и по ней можно ориентироваться, насколько хорошо я прыгаю в тех или иных кроссовках во время первой тренировки. Однозначно могу сказать, что привыкание и разбивка данной модели не требуется, и вы без проблем можете приступить к игровым тренировкам в день покупки. Как принято считать, кроссовки не способствуют увеличению прыжка, но вполне возможно из-за конструктивных просчетов или в силу того, что вы неправильно подобрали для себя обувь, они могут поспособствовать снижению вашего прыжка. Данная проблема с третьими вайнотами не наблюдается. И вполне возможно, если бы я проводил замеры своего прыжка, мне бы удалось коснуться отметки в 330 см с места. Так как вместо привычного баллона Zoom в передней части стопы в них установлен трехсекционный Air Zoom Turbo. Благодаря этому амортизация стала более гибкой, особенно если сравнивать их с цельным баллоном в альфа-данках, где при весе в 70 кг я даже не могу согнуть их, встав на носочки. Вес вайнотов в размере 8,5 US составил 335 грамм. Точно такой же, как у Mizuno Momentum, но при этом амортизация в вайнотах на порядок выше. Тем самым увеличивается вес потенциальных пользователей данной модели. Как всегда, хочу сказать большое спасибо интернет-магазину Kinach Sport за предоставленную возможность протестировать данные кроссовки. С полным ассортиментом баскетбольных и волейбольных кроссовок вы сможете ознакомиться по ссылочке в описании. Там же вы найдете информацию о том, как можно получить дополнительную скидку на эти и другие баскетбольные кроссовки. Теперь поговорим о тракции. Рисунок протектора выполнен в виде шрамов Гарри Поттера, которые образуют лабиринт. В передней части вы можете увидеть линии, которые разделяют протектор на несколько фрагментов. Связано это с тем, что баллон Zoom состоит из трех частей. Благодаря этому вы получаете максимальную отзывчивость и прекрасное чувство корта. Потренироваться мне довелось с них как в чистом, так и в пыльном зале, и нареканий это абсолютно никаких не вызвало. В данных кроссовках без проблем можно заниматься на улице на резиновой крошке, но вот тренироваться на асфальте я бы не советовал. За тракцию поставлю 9 из 10, она очень хорошая, но я встречал и получше. Теперь поговорим об амортизации. Учитывая мой текущий вес в районе 70 кг и прыжке порядка 100 см, мне ее хватало сполна. Данные кроссовки прекрасно подойдут быстрым игрокам в весовой категории до 100 кг. Волейбольную тренировку я записывал со шпорой на ноге в передней части стопы, и при этом, играя в данных кроссовках, я ни разу не вспомнил об этом. Не нужно в данных кроссовках возлагать большие надежды на амортизацию, она здесь хорошая, но не идеальная. Если вы гонитесь за максимальной амортизацией, то лучше рассмотреть кроссовки с цельным баллоном Zoom. Например, такие как в альфа-данках. От меня 8 из 10 за амортизацию.
Кроссовки выполнены из мягкого дышащего материала, с резиновыми проклейками в местах повышенного износа. После активной двухчасовой тренировки ноги не испытывают абсолютно никакого дискомфорта. Отдельный респект хочу выразить дизайнерам за столь тщательно спроектированный язычок. Часто при наличии внутреннего шва на нем, он очень сильно ощущается во время тренировки, создает определенный дискомфорт. Здесь же данная проблема не наблюдается. На обратной стороне присутствуют 3 петли для шнурков, благодаря которым язычок очень надежно зафиксирован во время игры. Во время тестов складывалось впечатление, что кроссовок выполнен в виде цельного мононоска. За комфорт и вентиляцию, не задумываясь, поставлю 10 из 10. Стелька в данном кроссовке вклеена, и как мне кажется, это довольно-таки странное решение. На этапе монтажа задумался о таком интересном моменте, что абсолютно во всех моих баскетбольных кроссовках стельки не достаются, а во всех волейбольных достаются. Не знаю, с чем это связано, но хотел бы задать вам вопрос. В каких кроссовках вы сейчас играете и достается ли из них стелька? Напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. За торсионную ригидность в данных кроссовках отвечает пластиковая вставка посередине кроссовка. Важный момент. Данные кроссовки я тестирую с точки зрения возможности применения их для игры в волейбол и занятия прыжками. Если же вас интересует практическое применение их для баскетбола, то советую дождаться видеообзора от Димона с канала Кроссовки.нет. Так как после своего обзора я отдам их ему, уж очень сильно он хотел их протестировать. Ну и как итог, стоит ли рассматривать данные кроссовки для игры в волейбол? Однозначно да. Они идеально подойдут быстрым и резким игрокам в весовой категории до 100 кг. Кроссовки идут размер в размер, если у вас уже были найковские модели, то смело можете брать точно такой же размер. Если же у вас еще нет опыта покупки обуви через интернет, то советую ориентироваться на таблицу размеров. Вы всегда можете померить свою стопу в сантиметрах и подобрать соответствующий размер в US. От меня железный рекомендацион к покупке, а особенно для тех, кто рассматривал Mizuno Momentum. Также очень интересным было то, что в данных кроссовках сделана очень высокая круглая пятка, что в большей степени свойственно именно волейбольной обуви. Об этом я совсем недавно рассказывал в одном из своих обзоров на кроссовки Asics Meta-Rise. Если не смотрели, советую посмотреть. Там я более подробно рассказал о том, что волейболисты совершают перекат с пятки. Видео вы найдете по всплывашке в правом верхнем углу. Единственным странным для меня решением в данных кроссовках является вот это вот незамысловато, не знаю, как это назвать. Напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. Скорее это напоминает какой-то акулий плавник. Как мне кажется, оно не несет в себе абсолютно никакой смысловой нагрузки, так как в первых вайнотах данного выступа не было. Для любителей смотреть меня до конца хочу задать такой интересный вопрос. Меняете ли вы шнуровку на кроссовках после их приобретения? Или оставляете такой, как она была? Лично я меняю шнуровку, так как фиксация стопы очень сильно зависит от того, как именно выполнена шнуровка. Как всегда, большое спасибо, что досмотрели данное видео до конца. Если оно вам понравилось, то не забудьте поставить ему лайк и оставить комментарий. Также можете написать, на какую следующую модель стоит сделать обзор. Если у вас есть вопросы касательно данной модели из этого обзора, то можете также задавать свои вопросы в комментариях. С удовольствием на них отвечу. С вами был Егор Пупынин. До встречи в интернете.